Следующий плагин позволяет легко и быстро выбирать цвет. Давайте мы перейдем в стиле CSS, выберем Preferences, Package Control. В общем, установим новый плагин под названием Color. Так, Picker. Вот он вылез, видите? Так, устанавливаем его. Все, автоматически установлено. Теперь, ну, смотрите, если вы хотите ввести другой цвет, но не можете определиться, жмете Ctrl-Shift-C и обратите внимание, у нас выскакивает вот такое окно выбора цвета. То есть вы можете выбрать свой цвет, который нравится вам. Так, жмем ОК. Вот, видите, да? То есть достаточно простой плагин и в то же время достаточно удобный.